Сколько раз пытался я ускорить время, что несло меня вперед, подхлестнуть, спугнуть его, пришпорить, чтобы слышать, как оно идет. А теперь неторопливо еду. Но зато я слышу каждый шаг, слышу, как дубы ведут беседу, как лесной ручей бежит во враг. Жизнь идет не медленней, но тише, потому что лес вечерний тих, и прощальный шум ветвей я слышу. Без тебя один за нас двоих.